Сейчас вы будете слышать на французском языке, что это было, а дальше потом будем уже мы Au говорить. cours des 2 derniers mois, j'ai attiré l'attention sur l'intérêt de la solidarité européenne et de 2 chaînes de télévision internationales qui me demandent de les contacter, ainsi que moi. Le hacker de Poutine du Kosovo et de Serbie en tant que groupe criminel international islamique extrémiste nationaliste et juif depuis 2 ans après les agents de Poutine ont rapporté que ma vidéo documentaire multiserveur d'une histoire intitulée « Activité non adjointe du député Prodi-UVS ». Le député régional Prodi-UVS a été repéré lors d'une fusillade de gangsters au visage dans la région de Rivne où existait la mafia de l'ombre de Poutine. Recruteur adjoint Prodi-UVS versus je suis l'auteur de cette histoire vidéo multisérie et vous pouvez changer le clavier de votre ordinateur ou ordinateur portable et téléphone en russe et écrire ce que j'ai écrit et vous verrez pourquoi Poutine, Trump et Ahmed Karzai, les frères Surkis sont les partenaires de Medvedchuk. Le parrain de Poutine et le frère de Poutine par maire du Kazakhstan de Karaganda Prodivusson étaient trop inquiets lorsqu'ils ont découvert que j'étais en Europe, en Belgique, à Bruxelles, très respecté. Sa Majesté le roi de Belgique 7 mars 2022 mercredi parmi beaucoup d'autres réfugiés ukrainiens m'ont choisi à une table ronde pour une conversation en présence d'une transcription en français et moi. Sa Majesté, informée en détail des activités criminelles de Poutine et de sa bande, vieille de 22 ans, en Ukraine et dans le monde. Mais il y avait une femme avec un enfant dans les rangées et elle a complètement transformé notre conversation en Poutine. Poutine a chargé le groupe extrémiste nationaliste criminel hacké du Kosovo et de Serbie à Bruxelles de m'expulser à tout prix avec l'aide du Hamas, du peuple de Ramazan Kadyrov et des talibans. Le hacké de Serbie s'est souvenu de la demande de Poutine et a organisé une tentative d'assassinat contre moi, m'a suivi depuis l'hôtel et le centre de la civilisation en Europe. Ils ont décidé de me quitter, mais ils m'ont appelé au mauvais endroit, mais ils m'ont sévèrement battu et se sont cassés mes 2 dents de devant. Mes lunettes de téléphone et jusqu'à 10 minutes j'étais inconscient. Mais Poutine, Trump, Ahmed Karzai, surtout parmi sa bande, attendaient que je révèle leurs activités criminelles. Et c'est ainsi qu'après la sortie de mon reportage vidéo en tant qu'auteur le 19 février 2014, sous le règne de Yanukovych, ce sera la fin de l'empire de Poutine et de sa bande à travers le monde. Mais Poutine a agi, ont-ils entendu, créé insidieusement et astucieusement une situation selon laquelle dans l'hôtel, parmi les soi-disant réfugiés ukrainiens, j'étais le seul à être un partisan de l'Amérique, de l'Europe, d'Israël et de l'Ukraine, et 16 personnes du hacker de Poutine ont été choisies par les agents de Poutine, connaissant plusieurs langues. Et même un kamikaze aurait été préparé par une citoyenne ukrainienne dont les 2 Arabes vivaient sous le contrôle de la Fédération de Russie et qui se souviendrait de la foi islamique. Ils sont également en Allemagne depuis 1 an par l'intermédiaire du hacker de Poutine et du Hamas. En tant que militant international des droits de l'homme avec une expérience depuis 2006, en tant que département adjoint de la National Health Charitable Foundation, en tant que participant actif à 2 Euromaïdans ukrainiens et ont été blessés alors que le père de 5 familles juives ukrainiennes et mère de mon grand-père Lexar. Et comment les auteurs à l'époque d'une centaine de vidéos documentaires sur Poutine ont été retenus à Bruxelles pendant 1 an et comment l'Allemagne a été sous pression pendant 1 an pour qu'ils ne le fassent pas. Acceptez-moi comme réfugié ukrainien et même afghan, malgré le fait que l'Afghanistan a refusé la citoyenneté. En 1996, dès que j'ai eu ma fille bien-aimée Christina, une femme juive. Et cette année-là, l'Afghanistan a été capturé par les talibans pour la première fois et en 1997, j'ai officiellement obtenu le statut d'apatride. Mais à Bruxelles, Poutine,
avec l'aide des hackers du Hamas et de Ramazan Kadyrov, avait tellement de contrôle sur l'espace migratoire, social et informationnel qu'aujourd'hui je vois en Allemagne qu'il n'y avait personne vers qui se tourner. Mais j'ai vu que quelque chose vous intéressait et vous devinez qu'avec mon expérience et mes connaissances, il a été possible de créer une maison d'édition d'hebdomadaires et de magazines appelée Eurosolidarité, dont nous avons vendu certains au sein de l'Union européenne et d'autres que nous avons envoyés vers d'autres pays, en particulier vers les pays de la CEI. Nous pourrions élever l'autorité du parti Solidarité au plus haut niveau, alors peut-être que Poutine, Trump et Ahmed Karzai, les frères Surkis et Prodivus feront beaucoup d'argent au Haram et au Hamas pour payer cela dans ce sous-sol aux mains d'un citoyen. Ont-ils résumé un toxicomane qui s'est organisé contre moi et une femme au premier étage de ce sous-sol d'un immeuble de 3 étages, comment elle, avec l'aide de médecins du Caucase qui ont accès à des agents bactériologiques chimiques grâce à des moyens radio, a introduit en contrebande des substances reçues du dictateur Poutine. Ils se sont réconciliés contre moi mais sans succès et ont décidé de m'éloigner d'une manière différente. Ils ont amené des souris infectées des laboratoires et les ont jetées par la fenêtre aux citoyens de Somalie pour l'infecter et à travers lui m'infecter. Et si, s'il vous plaît, ne faites pas cela. Poutine ne pourrait pas inonder mes connaissances. lexarcarina@gmail.com Mot de passe carinalersar2000@gmail.com tel 01 52 10 63 03 12 tel 01 787 227 085 tel plus 49 1 785 613 662. Вы слышали то, что сказал на французском языке, но, к большому сожалению, у меня на других языках пока не получается. Я постараюсь, что отдельно на английском языке и на немецком языке вам отправить, но это времени. Самое главное, что я обращаюсь к партии Европейской солидарности и к других социальных сетях, которые они могли бы со мной сотрудничать, чтобы я в этом подвале, не, как говорят, не оказались изолированным со стороны Путина за деньги Трамп, за деньги Ахмеда Карзая, за деньги брата Суркаса, за деньги брата Путина по маме от Казахстана, с Караганды. Это там, где мама была вдова, и при Союзе. И это двое, которые браты Путина, он их скрывает до сих пор. Одного Володя, а в другой Николай. Николай и Володя это продюсы, как они выросли под контролем самого Путина с помощью Медведчука. Чаще он там ходил, но так как рассказывал сам, это продюсы. И когда они уже выросли для Путина, это уже стало страшно, потому что ему надо было узнать, что он Путин или он тоже продюс, или это продюсы, а не Путин. Но это только узнала мама, а мама уже, к сожалению, умерла, мы ее похоронили в Виннице. И отправил их, Путин их отправил с помощью Медведчука в Украину. И как раз Медведчук ее стал крыше на вертикале власть, как раз он авантюрно взялся, так называемый партию создал, СДПУ, Народная демократическая партия, да, Украина, но это никакой не народный был, это никакой СДПУ был, это был просто партия, которая обманул Медведчук, уважаемого уже покойного Кравчука, который он не знал просто, вы понимаете, он не знал, что кого он взял. Он Медведчука взял с собой, и практически вся эта структура, которая вот как раз
при переходе первый президента демократическая в Украине это Леонид Макарович Кравчук, читайте, что с этого дня Путин захватил Украину, потому что это одно название было, что Леонид Макарович пришел, у него есть команда, который вот Марчук, у него есть команда, тот, третий, четвертый, но они все не были у него, потому что у него все было под команда Виктора Владимировича Медведчука, кум Путина, который мы его посадили. Хочу вам сказать, что таких партийных структур очень много создали, пришли и ушли, пришли и ушли, но мы достойно дважды совершили революцию. Я с Путиным был, читайте, что я его арендатором. У его брата, который вот брат отправил с Казахстана, с Караганды в Украину через какой-то другой путь до Винницы, он хозяйство делал для Путина до 50 объектов, ну, я имею в виду до 2020, пока мы Медведчука, кум Путина, в крыше этого продуса брат Путина мы посадили за много уголовных статей. И брат его был криминал, он был наркозависимый, но сильный боксер, который действительно через него прошли, может быть, или вместе, брат Куличко, через него прошли вот Александр Усика, они все через него прошли, но он был сильный боксер, но криминал 90-х, который с 1994, как только первые команды появились, достойные региональное управление, Киевское региональное управление, они приехали в 1994 год, это был почти 3 месяца, посадили Продуса, посадили все его банда, они долго сидели через моего юриста, через подруга моей теща Татьяна Васильевна Бравко, которые потом за это его отомстили его по несколько причинам. Первая причина то, что с 1994, который вы можете в газете «Вести Украина» это посмотреть, вы видите, как посадили Продуса, как эта команда регионального управления СБУ его посадили, и вы там и видите уже, что до 2000 год неоднократно эта Татьяна Васильевна Боровко ее посадила. Но Путин, видите, как Путин очень много людей убрал от жизни вот по таким причинам. Когда видел, что 1999 года Вячеслав Максимович Черновол уже станет президентом Украины полноценный человек, который, можно сказать, что развитый украинский гражданин, не националист, он был национал-патриотической силы Украины, который Путин дал указ, что, пожалуйста, уберите его. Это про американский, это про европейский, его надо убрать, его под фура бросили, и он был живой. А потом дали указание, чтобы ее надо там задушить. Внутри в машине его задушили по заданию Путина. И после того, когда его задушили, уже это занялся этими Георгий Русланович Гангадзе. Это человек от Бога, это великий гражданин. Он занялся, чтобы узнать причины, которые смерти Максимовича Черновола. И Путин об этом узнал и сказал: нет, уже это не годится, мне перенесите, пожалуйста, голову Георгия Гангадзе, тогда я вам поверю, потому что у вас двойной подход. И Америка с вами, и Россия с вами, нет, так не получится. Принесите мне голову Гангадзе, тогда я успокоюсь, потому что Гангадзе – это человек при Западе, он однозначно будет раскрыть все наши дела. И мы будем ноль. И дали такое распоряжение, принесли его, вот Пукач, это заказчик, это человек, который, кто заказал, вот этого надо было наказать, который был Путин. Мы всегда его простим, мы простили его, когда он
Вот в 2000 году, я до этого еще не дошел, но именно вот как раз Максим Гангадзе в сентябре, 17 числа, Путин дал указание его голову перенесите, а на следующий месяц, в ноябре, получились телефонный разговор между Путиным и Медведчуком, который, когда объединим уже, он видел, что свободно, уже нету противников, все он убрал. Он говорит, когда объединим Украину с Россией, по телефону говорит, это уже мне дал. Человек его по имени Александр Юрьевич Дан, это менеджер, который по сдаче, продаже и аренде объекты Путина, который фальшиво на Медведчук, на начальник охраны Медведчук Виктора Черный, на Сергей Квадлов с Херсона, на криминальный авторитет и наркодилер Волкова с Крыму, на самому этого продюса и на многих людей был просто на фиктивной корпорация, фирма зарегистрирована, которые эти фирмы и корпорации все исчезли, а хозяйство у него осталось. И это хозяйство, которое вот за что он вторжение совершил, чтобы забрать это 50 объектов, чтобы он не остался в Украине, и заодно и освободить своего куму Медведчуку. Мы не дали ни то и ни другое его, мы народа подготовили с 2004 год, потому что для меня было больно. Для меня было больно в смерти Максима Черновол. Для меня было больно, что попросил Путин голову Гангадзе. Потом он дал приказ на это же, чуть-чуть позже дал приказ уберите его конкурента по Винницу, по его объекту. Они взорвали лифт, и не только конкуренту Руслана клички был Попика убрали, они убрали вся члены его семьи, даже ребенок погиб в лифте. Вот такой Путин у вас. И получается так, что не у нас. Я никогда его не выбрал и никогда его не любил. Вот. И получилось так, что это тоже ему было недостаточно. Уже дальше пошел. Он дал задание, что мне уничтожить. Они не могли, потому что там было ему выгодно. Он всегда, когда свою выгоду видел, он остановился. Это такой, как дрессированная лошадка. Ходит и потом остановится. И когда я стал арендатором его брата в июле 2000 года, в декабре 2001 год, в этот же период Путин от меня взял каждый месяц по 14 тысяч долларов сверх официальной аренды. Это как вымогательство, которое ему принесли на тарелке в Москву. Его брат, его вот Медведчук, еще был два брата, это братья Кися, которые одного Кис сейчас служат у него в ФСБ Российской Федерации в Москве, а он винничан, он как раз был членом КГБ СССР в Винницкой области, потом стал членом СБО в Винницкой области, и затем после 1994, когда посадили уже продюса, Путин звонил и сказал, что это тогда он уехал, это уже был при Горбачеве. Он сказал, что, пожалуйста, при 94-й уже не был Горбачев, но был Кучма, мне кажется. И в это время позвонили, чтобы отправлять Кися ко мне. Отправили его в Москву, он стал членом ФСБ Российской Федерации. И брат его занимались мошенничеством, грабежа, организованной преступности, крышевания предпринимателей. Вот за что его посадили, но как-то периодически, как только его освободили, они открыли банк, захватили все структуры ломбарда, в игровой бизнес, это все было большие деньги у него. А ломбарды и фальшивые банки, которые открыли, дали людям дали людям вот деньги, которые они нуждались кредитом, так называемыми, из-за застава, которые вот люди поставили, они и забрали застава, и убили человека, и вся его хозяйства уже нет. Банки исчезли, ни от кого спросить. Все, уже было поздно.
Путин таким путем стал первым миллионером до того, как он уже начал воровать украинские хозяйства, янтарь, урожай. И все это, и это уже позже начинается. Он начал оттуда, потому что у него это воровство стало как привычка. Вот, Украина для него стала большое хозяйство, потому что такое огромное предприятие он захватил, что вам сниться не будет. И слава Богу, что остался народ Украины. Это благодаря нас, потому что когда вот он забрал от меня бандитским путем в декабре 2001 года, и после этого он был еще мне должен 470 тысяч, которые этот объект был с правом выкупа, аренда подготовлена, он мне не дал его. И меняли, как говорят, эти документации, или украли его, приделали на своем. Но для меня это было не важно. Главное, что я от него ушел живым, потому что он дал указ, чтобы убить его. Убейте все члены его семьи, заберите все его хозяйство и заберите от него все это большой бизнес, который это был большой объект Путина был у меня в аренде. Это был всего торгового комплекса детского мира 6640, почти 7 тысяч квадратных метров по улице Косубинская, 78. Если кто-то хочет мне помочь, что это хозяйство я вернул, это мое. Потому что 470 тысяч на то время это было уже, считайте, еще 400 миллионов. Это очень большие деньги были. Вот. И после чего он, у меня другого, я ни один день не оставил. Путина, Продуса, Медведчука, Януковича, Азарова. Я все это банда раздолбал до последней минуты. Я написал везде, ходил уже в 2003 год, я уже ходил к начальнику прокуратуры Винницкой области Жученко Демьян. Вечером мне обещал, что завтра приходите. Женя, они меня Евгения назвали, они узнали, что я отец 5 еврейских детей. Еще моя, по-моему, я лехсар и по прадеду. И они все сказали, хорошо, завтра придете, мы утром их посадим. Как только слово ее посадим, он громко говорил, там были люди. И утром, когда я пришел, уже Жученко Демьян был уже мертвым. Сказали, что у него по дороге в Киеве сердце остановились. Вот так берут по дороге, как они отправили, как Путина отправили.